Как много боли может причинить одно жестокое слово, особенно от того, кто должен был стать родным. Но всякому терпению приходит предел, когда задето человеческое достоинство и гордость. Жестокость требует ответа, и он обязательно последует. Приятного прослушивания. Кира почувствовала его, едва провернув ключ в замке. Не запах, нет. Это было нечто более плотное, въедливое, как пропитавшая обои сырость. Аромат, который невозможно выветрить, потому что он цеплялся не за воздух, а за саму память. Красная Москва. Визитная карточка Людмилы Аркадьевны, ее альфакторный флаг, который она водружала на всех завоеванных территориях. Сердце пропустило удар, знакомо, тоскливо, а потом забилось быстрее, разгоняя по венам смесь бешенства и бессилия. Она сделала шаг в прихожую своей двухкомнатной квартиры в новом ЖК на окраине города, за которую они с Андреем платили 120 тысяч ипотечных рублей в месяц, и замерла. Мир был не в порядке. Ее мир. Мир, который она выстраивала с такой тщательностью, с такой любовью к деталям, превращая безликую бетонную коробку в место силы. Теперь этот мир был вывихнут, как сустав. Коврик в прихожей, имитирующий гальку, который она специально положила чуть наискосок для динамики, теперь лежал идеально ровно, перпендикулярно порогу, словно по линеечке отмерили. На белом комоде, где обычно царил минималистичный порядок, ключница, флакон санитайзера и пара щитов, теперь стояла вазочка. Уродливая, пузатая, из темно-зеленого стекла с золотой каймой, кричащая о советском дефицитном прошлом. В вазочке торчал одинокий, уже начавший подвядать тюльпан. Подарок самой себе. Кира медленно сняла ботинки. Каждый звук в оглушительной тишине казался неуместным. Она прошла в гостиную, совмещенную с кухней. И здесь ее ждал главный удар. Фикус. Огромный раскидистый фикус Бенджамина в тяжелом керамическом горшке, который Андрей 2 недели назад с проклятиями и стонами тащил на 7-й этаж, потому что в грузовой лифт он не влезал. Она специально определила ему место в углу у панорамного окна, где он создавал уютную зеленую зону и не мешал проходу. Теперь фикус красовался точно по центру комнаты, словно памятник. Памятник чужой воли, установленный на ее территории. Чтобы пройти к дивану, его нужно было огибать. Чтобы открыть дверцу холодильника полностью, двигать. Ноги сами понесли ее дальше, вглубь комнаты. Полы. Ламинат цвета выбеленного дуба, который она обожала за его уютную матовость, теперь блестел, как палуба после драйки. Он был вымыт с каким-то остервенением, с добавлением чего-то едкого, отчего в воздухе помимо парфюма висел еще и химический лимонный дух. Людмила Аркадьевна не мыла полы. Она проводила дезинфекцию, изгоняя бесов пыли, и заодно дух самой Киры. Она чувствовала себя чужой. Хуже, она чувствовала себя неряхой, которую пришли отучить от грязи. Сердце колотилось где-то в горле. Она подошла к комоду из массива манго, своей главной гордости, предмету интерьера, на который она откладывала деньги 3 месяца, работая графическим дизайнером на фрилансе до поздней ночи. На нем всегда стояла только одна вещь — музыкальная шкатулка. Бабушкин подарок. Старая, еще довоенная, из карельской березы, с потрескавшимся от времени лаком и слегка потускневшей инкрустацией. Бабушка говорила, что ее нельзя протирать ничем, кроме сухой мягкой фланели, чтобы не повредить хрупкое покрытие. Кира боялась на нее дышать. Мелодия, вальс Шопена. Заедала на середине, но именно в этом несовершенстве была вся ее прелесть. Это была частичка ее детства, ее семьи, ее личной истории. Шкатулка стояла на месте, но она была другой, она блестела.
неестественно пошло, как дешевая бижутерия. Людмила Аркадьевна навела порядок, улучшила, наверняка какой-нибудь полиролью для мебели с воском из тех, что рекламируют по телевизору для обновления и придания блеска. Местами лак пошел белесыми разводами. Там, где раньше были благородные трещинки времени, теперь зияли белые шрамы, забитые химией. Инкрустация из перламутра потускнела, словно ее залили кислотой. Кира протянула руку и коснулась крышки. Пальцы ощутили липкую жирную пленку. Она открыла крышку. Валик провернулся, и вместо привычного, чуть дребезжащего вальса раздалось жалкое скрипучее хрипение. Механизм тоже был залит. Все внутри нее оборвалось. Это было уже не вторжение. Это было осквернение, уничтожение чего-то сокровенного, что ей не принадлежало, а было дано на хранение. Она достала телефон, включила камеру и сделала несколько снимков. Шкатулка крупным планом, разводы, общий вид комнаты с фикусом и стуканом, вазочка в прихожей. Она делала это механически, с холодным звенящим спокойствием, которое всегда приходило на смену первой волне ярости. Это были вещдоки, улики в деле, которые она вела сама с собой уже почти 2 года, с тех пор, как Андрей, ее любимый, мягкий, добрый Андрей, настоял на том, чтобы у его мамы были ключи от их квартиры. На экстренный случай, Кирюш. Ну мало ли что. Трубу прорвет, пожар, мама рядом живет, всегда подстрахует. Экстренный случай наступал примерно раз в 2 недели. Он всегда совпадал со скукой Людмилы Аркадьевны, ее желанием почувствовать себя нужной и избытком свободного времени после выхода на пенсию. Сначала это были безобидные, на первый взгляд, вещи, оставленный на кухонном столе контейнер с ее фирменными котлетами, переставленные в холодильнике продукты, я вам по системе разложила, чтобы ничего не портилось. Потом началось улучшательство. Она могла прийти и перевесить их шторы, потому что эти висят криво. Могла разобрать шкаф с одеждой Киры, сложив все аккуратными стопочками по цветам, как в магазине, нарушив ее собственную удобную ей логику. Каждое такое вторжение сопровождалось звонком сыну. «Андрюша, я у вас тут порядок навела, а то совсем запустили все. Кирочка, наверное, устает, бедная». И каждый раз Андрей, возвращаясь с работы и видя окаменевшее лицо Киры, начинал свою заезженную пластинку. «Кир, ну мама же из лучших побуждений. Она же для нас старается. Ну что тебе, жалко, что ли?» Он не видел или не хотел видеть. Не хотел видеть в ее глазах отчаяние, унижение, злость, не хотел понимать, что его мать не помогает, а методично метит территорию, утверждая свою власть, показывая Кире, кто в этом гнездышке на самом деле хозяйка. Что Кирозя всего лишь временное приложение к ее сыну, неопытное и непутевое существо, которое нужно постоянно контролировать и исправлять. Она села на диван, глядя на изуродованную шкатулку. Ждать Андрея оставалось еще около часа. В голове было пусто. Все слова, которые она готовилась ему сказать, все аргументы, все доводы, все казалось тщетным. Она уже проходила это десятки раз. Он будет избегать ее взгляда, будет мямлить, будет пытаться перевести все в шутку. Он сгладит углы, пообещает поговорить с мамой и, конечно, никогда не поговорит, потому что для него конфликт с матерью был страшнее ядерной войны, а дискомфорт жены — всего лишь досадная помеха, которую можно перетерпеть. Она встала и подошла к фикусу, обхватила тяжелый керамический горшок и, кряхтя, потащила его обратно в угол. Это был акт бессмысленного сопротивления, но он принес ей слабое, горькое удовлетворение. Она возвращала себе свой мир, сантиметр за сантиметром. Потом она взяла уродливую вазочку, вытащила из нее тюльпан, вылила воду и спрятала вазу глубоко в кухонный шкаф,
за коробки с крупами. Туда Людмила Аркадьевна, если и доберется, то не скоро. Когда хлопнула входная дверь, Кира сидела на кухне и пила остывший чай. Она не вышла его встречать. Андрей вошел в комнату, устало расстегивая воротник рубашки. Он был красив той спокойной, надежной красотой, в которую она когда-то влюбилась. Высокий, плечистый, с добрыми серыми глазами и мягкой улыбкой. Сейчас эта мягкость казалась ей слабостью. «Привет». Он подошел и попытался поцеловать ее, но она чуть отстранилась. Он сразу все понял. Взгляд его забегал по комнате. «Мама заходила?» В его голосе не было удивления, только усталость и предчувствие неприятного разговора. «А ты не заметил?» — ледяным тоном спросила Кира. «Полы блестят, пыли нет, порядок». «Кир, ну не начинай, пожалуйста», — вздохнул он, бросая портфель на стул. «Я устал, как собака. У нас сегодня сервер лег». «Я тоже устала, Андрей. Я устала приходить в чужую квартиру. В квартиру, которую обставила твоя мама по своему вкусу. Фикус видел? Он решил, что ему лучше жить в центре комнаты, видимо, для фотосинтеза полезнее. Да господи, Фикус! Кир, ну что такого? Переставила и переставила. Она женщина в возрасте, у нее свои представления о прекрасном. О да, ее представления о прекрасном теперь украшают мой комод. Иди, посмотри. Она махнула рукой в сторону гостиной. Он нехотя поплелся к комоду. Кира пошла за ним, наблюдая за его реакцией. Он посмотрел на шкатулку, склонил голову. На лице отразилось легкое недоумение, но не более. «Ну, блестит», — неуверенно произнес он. «Наверное, протерла чем-то». «Она ее уничтожила, Андрей!» Кира больше не могла сдерживаться, ее голос сорвался. «Она залила ее полиролью. Эту шкатулку нельзя было трогать. Она не играет больше. Бабушка...» «Тише, тише!» Он попытался ее обнять, но она отшатнулась. «Ну что ты так завелась?» «Ну», — погорячилась мама, хотела как лучше. Она же не знала, что ее нельзя трогать. «Подумаешь, шкатулка. Купим новую, еще лучше». В этот момент Кира посмотрела на него и поняла, что больше не любит его так, как раньше. Что-то важное, какая-то тонкая ниточка доверия и понимания, натянутая между ними, с дребезжанием лопнула, как струна на старой гитаре. «Купим новую». Он сказал «купим новую», глядя на вещь, которая была памятью, историей, частью ее души. Он обесценил все, ее чувства, ее прошлое, ее право на скорбь по испорченной реликвии. Он сделал это легко, не задумываясь, просто чтобы погасить конфликт, чтобы она перестала заводиться. «Ты ничего не понимаешь», — тихо сказала она. В ее голосе не было больше злости, только глухая, беспросветная тоска. «Совсем ничего? Кир, это всего лишь вещь!» — начал он раздражаться. «А мама, это мама! Она одна у меня! Она о нас заботится, как умеет. Еды принесет, приберется. Другие о такой свекрови только мечтают. А ты из-за каждой мелочи скандал устраиваешь. Из-за фикуса, из-за шкатулки. Это не мелочи». Ее голос снова набрал силу. «Это мой дом! Мой!» А она приходит сюда, как к себе на дачу, и крушит все, что ей не нравится. Почему она не может просто позвонить и спросить: «Кира, можно я зайду?» Почему? Потому что она считает нас своей семьей. Для нее это нормально — прийти к детям без звонка. Это в ваших интеллигентных семьях принято напрашиваться, а у нас, у простых людей, все по-другому. Аргумент про простых людей был его последним рубежом обороны. Он всегда использовал его, когда хотел подчеркнуть ее излишнюю щепетильность, противопоставляя ее вымышленной душевной простоте своей семьи. Хотя Кира выросла в самой обычной панельке, а ее мама всю жизнь проработала медсестрой.
Никакой особенной интеллигентности там и в помине не было. Было только уважение к чужим границам. «Андрей, я прошу тебя, в последний раз, поговори с ней. Попроси ее хотя бы предупреждать о визитах. И забери у нее ключ». Он отвел взгляд, начал теребить манжет рубашки. «Кир, ну как я у нее ключ заберу? Это же обида на всю жизнь. Она решит, что мы ей не доверяем. Она же плакать будет. Ты хочешь, чтобы моя мама плакала? А я, значит, могу плакать? Мои чувства не в счет?» Она смотрела ему прямо в глаза, но он упорно изучал рисунок на обоях. «Это другое», — пробубнил он. «Ты молодая, ты должна быть мудрее. Понять и простить». Кира замолчала. Она смотрела на своего мужа, высокого и сильного мужчину, который сейчас казался ей маленьким испуганным мальчиком, боящимся расстроить маму. И в этой звенящей тишине, наполненной запахом полироли и красной Москвы, она приняла решение, холодное, ясное, как зимнее небо. Разговоры бесполезны, просьбы унизительны, союзников у нее нет, значит, действовать придется самой и не просить, а ставить перед фактом. Она молча развернулась и пошла на кухню. Ее спокойствие